Мы идем далее. Около года назад мы говорили о том, как буквально по крупицам восстанавливается история деревушки Бегетино, что находится в Вагайском районе. Так вот, сегодня у нас в гостях тот самый Фархад Шамурадов, автор уже готовой книги. Сегодня о ней пойдет речь. Салям, Фархад. Здравствуйте. Очень рады тебя видеть. Очень волнительный момент. Мы его очень долго ждали. Расскажи, пожалуйста. Так, представь нам книгу, наконец. Вот в свет вышла книга «История юрт бегетинских» в числах 20 ноября. Я сходил, забрал уже эту книгу. Было радостное такое событие. Оно вот в такого формата А4. Очень красивая Да, книга. в цветном, цветная обложка. И что еще сказать? Конечно, было и радостно не только мне, но и односельчанам, и другим, кто ждал выход в свет этой книги. Ну, давай напомним о том, что ты вообще занялся этой книгой не потому, что ты историк и краевед, да, не потому что это, допустим, связано с твоей научной деятельностью. Это совсем другая история, да. Это твое личное желание, это твоя родная деревня, и ты просто хотел так вот от души, да, заняться, подарить людям вот кусочек истории такой. Да, Сколько лет вот ты собирал материал? Давай еще раз напомним. Да, еще раз. В 2007 году, еще будучи студентом, мне предложили выступить на конференции по родословным. Интересная тема была. Я взялся за эту тему и решил восстановить роды поколения. Шежере, в общем. Да, Шежере. Ну, я немного составил, мне было интересно. Не только интересна история семьи, но и история родного края, в том числе история Бегетино. Все-таки, когда возникла, кто предки мои, это все именно были такие вопросы у меня в этой теме. Ну, фантастика. Ты вообще по образованию инженер. Естественно, Да. Работаешь, наверное, по специальности, да? Истории, отношения прямого не имеешь. Все же. Сам по образованию я инженер, инженер-конструктор, инженер-технолог. Сам я работаю преподавателем в учебном центре «Запсибэнерго». Преподаю такие, как дисциплины, связанные в нефтегазовой отрасли. А это является как бы моим хобби сейчас уже. Делом, так сказать, для души, да? Для души. Вот, книга получилась большая, там очень много материалов. Ты вот с 2007 года, получается, да? Это уже почти чуть ли не 12 лет, да, уже. Начал собирать, но оно приостанавливалось в связи с тем, что не хватало информации, не мог найти. Трудности были. Я вот ездил в Республику Башкортостан в архив. В архивах города Тобольска работал очень долгое время. И тоже такой был случай интересный в Республике Башкортостан. Я приехал туда в надежде, что сейчас найду по деревне какие-то документы. Но в итоге я разочаровался. В последний день я уже должен был отъезжать, вышел на крыльцо. И подошел сотрудник из архива этого. Там молодой парень, он там, оказывается, работал. Говорит, что увидел передачу, вот я у нас Улыш. Ужас, это в Уфе. В Уфе, да. И да, узнали, что я занимаюсь именно написанием по истории Бегетино. Да. Почему именно перекликается именно и с его, оказывается, исследованием? Он занимался племенами Республики Башкортостан. Как раз вот есть племя башкирское, Бекатын называется. Вот. Поэтому он в просторах и интернета видел меня, говорит, и передачу видел. Какой. И в итоге он решил мне помочь. Да. И в последний день, получается, мы зашли в архив, и он мне подсказал, какие именно документы мне посмотреть. И я все нашел. Субханаллах. То есть вы непосредственно имеете отношение к Башкортостану? Да, да. То есть выходцы из Башкортостана основали, да, это село? Так получается. Племена были такие, Бекатын. Это после распада ханства Кучума. Соответственно, они осели у нас. И с этого времени
И по названию этого племени начала называться деревня, соответственно. Ну, в дальнейшем она трансформировалась и начала называться уже Бигитино сейчас в настоящее время. Субханаллах. У тебя не было желания обратиться к генетикам, посмотреть там? Да, это, кстати, у меня один из следующих этапов исследования. Ого. Все-таки тоже мне сказали, что необходимо провести такое исследование и подтвердить все-таки эти башкирские корни у нас, что есть определенная гаплогруппа. По этой гаплогруппе можно будет определить, что мы конкретно, да, принадлежим этому племени. Вот мы, к сожалению, пропустили такое событие, как презентация этой книги, да, мы отсутствовали просто. В этот момент нас не было в городе. Расскажи, как прошла презентация, кого ты пригласил? Да, презентация была 1 декабря в литературно-краеведческом центре. Были представители, общественники из автономии сибирских татар. Хотелось бы, конечно, выразить благодарность Маргановой Фаузии Фаизовне. Причем тоже такой случай был. Она тоже в просторах интернета увидела, что такой вот молодой парень, с ее слов, занимается написанием истории деревни, и что нужно вот встретиться, поговорить. И, кстати, она в последующем помогла уже дозавершить эту книгу с редактурой, рецензурой, соответственно, и с организацией этой презентации. На презентации также были общественники Анас Гаитов, Анас Гаитович. Гаитович, да. Ведущим Максим Александрович был Сагидуллин. И также представители были из родов, пришли на эту презентацию. Ну и также родные, друзья. Но я думаю, теперь, да, после выхода в эфир нашей программы, когда тебя еще раз увидят, думаю, тебе предстоит еще дать ряд мастер-классов вообще, как начинать поиски. Ты теперь профессионал в этом деле. Да, на самом деле, хоть эта книга звучит «История юрт бигитинских», это не конкретно история только нашей деревни. Это она написана через историю нашего родного края всего. То есть можно узнать что-то общее про историю сибирско-татарского народа. Также оно может являться методическим таким указанием, как можно составить наподобие этих родов свою родословную. И в каких архивах искать, и в каких документах. Ну, не секрет, что издание книги – это очень затратное дело. Я знаю, что для издания книги собирали средства, да, то есть сдавали деньги, да, жители деревни. Да, жители, соответственно, Ну, сколько помогли. стоит вот одна книга? Одна книга по себестоимости выходит 1500 вышла. Да, потому не что объем большой и Обилие цветные да. фотографии, соответственно. Это Покажи, всё. покажи, да. Да, Очень вот интересно. это вот все в цвете. Карты, соответственно, старые документы тоже представлены вот в таком вот формате. Конечно, часть была собрана, жители помогли, а остальная часть, половина, это уже собственные средства. Слышала истории, что учителя, допустим, какой-то деревни ходят по домам, собирают какую-то информацию, и не все жители охотно ею делятся. Вот как было в твоем случае? Они сразу говорили: ой, Фархад, заходи, давай сюда. Чай хазар Да. ясыба, сутар, давай хазар селим. Есть такое, да. Конечно, многие не понимали и не так открыты были к общению. Они не понимали и не имели представления, что Да. будет за книга в Масштаб последующем, вообще. масштаб этой книги. Но объяснив бабушкам, дедушкам, соответственно, что это все-таки останется их потомкам, и в истории они останутся, в таком плане они уже как-то предоставляли какие-то документы. Ну, большое количество документов тоже было предоставлено и потомков, выходцев из нашей деревни, которые были уже разбросаны по всей России, так скажем, также и в Казани, также и в других городах, так и в Башкирии есть. Они непосредственно отправляли документы. И хотелось бы тоже выразить им большую благодарность. Да, от лица нашего телеканала «Дайте Тюменское время» также низкий поклон всем жителям деревни Бигитино, потому что если люди помнят о своей истории, значит, это говорит уже, да, об их уме, об их мудрости. Я также провел презентацию, когда ездил в школе, непосредственно где я выпустился с этой школы.
Им было очень приятно видеть в стенах этой школы своего выпускника, да еще и с изданием книги. Я презентовал непосредственно школьникам, рассказал им, что все-таки интересно ведь узнать, кто предки были. Может быть, все-таки зерно отложится в голове, и, может быть, потом в последующем будет какая-то преемственность, и тоже захотят узнать свои корни. Амин Шулайбулсан, вот ты говоришь про генетический анализ, это мы выяснили, что ты собираешься все-таки его сделать. А еще какие твои следующие шаги? Потому что ты еще очень молод, наверняка полон идей, планов. Да, есть планы, есть идеи. Соответственно, сейчас я состою в общественной организации «Автономия сибирских татар». Есть такие планы. Ну, в последующем еще презентацию провести, как Фаузия Фаизовна сказала, что есть планы и в Тобольске провести презентацию, и в самом идея. Багае провести в школах. Отлично. А также планы и по исследованию других татарских деревень, все-таки наших сибирско-татарских, Тюменской Да, области. твоя миссия велика на этой земле, я думаю. Ну и все-таки это работа не одного человека, это работа... Тебе нужна команда. Да, команда. Такие же, как и ты. Соответственно, чтобы ускорить процесс этот и все это дело, чтобы, конечно, попытаться объять наши деревни все сибирско-татарские. Да, и нужно понимание, конечно, со стороны нашего татарского народа, что это, естественно, не будет как-то оплачено, потому что это все делается для себя же, опять же, да. Для Не себя, для нужно своих ждать какой-то выгоды от этого. Просто нужно помочь. Фархат, я рада, что мы были полезными для тебя, да, в этой истории. Вот, желаем тебе дальнейших успехов и будем признательны, если ты будешь держать нас в курсе. Большое спасибо и вам. Может, и хотелось бы вам передать книгу, непосредственно Всё, и у меня прямо вашего трясутся руки. тележурнала, и вам. Ой, Рахмат, Сен Салу. Напоминаю, что наши программы вы всегда можете найти в группе ВКонтакте. Ссылку видите сейчас внизу экрана. Не откладывайте на потом. Подпишитесь прямо сейчас. Алига Шулар, хуш салут.